А сейчас сразу переходим ко второй части нашей сессии. И я приглашаю Никиту Игоревича Храпунова выступить с докладом «Крым в эпоху трансформации глазами английских путешественников рубежа XVIII-XIX веков». Уважаемые коллеги, мой доклад в некотором смысле продолжает ту тему, которую начала Наталья Петровна Таньшина, а именно это рассказ о взгляде извне на Российскую империю, ее провинции, проблемы, которые возникали у империи в управлении ее, так сказать, регионами. Только вот я буду говорить не о французах, а об англичанах, о тех англичанах, которые прибыли в Крым после его присоединения к России в 1783 году. После этого события Крым немедленно стал таким элементом большого образовательного путешествия, или гранд-тур, который предпринимали образованные и европейцы для получения практического знания о мире. Это считалось такой очень важным элементом формирования личности. Они вели дневники впоследствии публиковались, а Крым, поскольку он обладал совокупностью самых разных интересных феноменов, начиная от археологических памятников и заканчивая разнообразием всяких экзотических народов, он считался очень полезным местом для посещения в ходе такого образовательного путешествия. Имеется порядка 20 опубликованных английских травелогов за первые 3 десятилетия после присоединения Крыма к России. Вот их взгляд на регион и на действия России в регионе я и хочу проанализировать. Ну, во-первых, нужно сказать, что само путешествие в Крым напоминало обряд перехода, просто потому что для того, чтобы попасть на полуостров, нужно было проехать километров 300 по бескрайней южно-русской степи, весьма унылой, жаркой, пыльной и так далее. Например, в 1786 году баронесса Элизабет Крейвен, которая поехала в Россию, преследуемая слухами о супружеской измене, и в ожидании того, что время освободит ее от постылого мужа, дабы выйти замуж за другого, писала, что по дороге не видела ничего, кроме массы грубой травы, выгорающей в определенное время года. Вся эта страна называется степью, а я бы назвала ее пустыней. Многие путешественники хорошо усвоили античную традицию, согласно которой Крым – это крайняя восточная точка Европы, а дальше за ним уже начинается Азия. Вот другой англичанин Эдвард Дэниел Кларк в 1800 году, когда переправился в Крым через Керченский пролив, немедленно растрогался, потому что поселился он в доме грека, по рождению спартанца из Мистры, жена которого была уроженкой Пароса, и даже дети хозяев читали книги по греческой истории. Он страшно растрогался, потому что это составляло полный контраст с той противной его душе Азии, по которой он ехал до этого, и о которой он сказал, что мое мнение об Азии можно выразить в нескольких словах. Дурной воздух, дурная вода, дурная пища, дурной климат, дурные люди. Таким образом, вот само появление англичан в Крыму заставляло их ожидать каких-то чудес. Но надо сказать, это второй аспект, на котором я хочу остановиться, что Крым еще не был тогда таким туристическим центром, который обладал необходимой инфраструктурой. Вот Реджинальд Хебер, знаменитый религиозный поэт, впоследствии ставший епископом индийской Калькутты, побывал в Крыму в 1806 году. И он оставил довольно яркие описания того, насколько полуостров не приспособлен к туризму. Конечно, значит, во-первых, надо было обратиться к губернатору за фирманом, то есть за подорожной, адресованным татарам, чтобы обеспечить нас лошадьми. Иначе говоря, никакого регулярного сообщения дилижансами или другими формами общественного транспорта в Крыму не было. Во-вторых, в Крыму пришлось обменивать валюту в Симферополе, поскольку среди татар ходят только турецкие деньги. Не вполне понятно, отказывались татары от русских денег из-за, так сказать, политических соображений, таким образом выражая свой протест против присоединения Крыма к России, или потому что они, как мусульмане, не могли брать в руки монеты с изображением русских царей. Но в любом случае, если деньги не поменять, был риск оказаться где-нибудь на южном берегу без возможности что-нибудь приобрести необходимое, пищу, например, расплатиться за лошадей. Далее Хебер пишет, что условия для проживания в Крыму были ужасными. Например, постоялый двор Феодосии он определил как нищий, трактир в Симферополе как ужасный, лучшую в Севастополе пивную как исключительно отталкивающую. А ничего другого просто не было. Наконец, на южном берегу Крыма не было и этого, и поэтому приходилось пользоваться гостеприимством крымских татар.
Более того, Хебер не раз сталкивался с жульничеством со стороны крымских жителей. Вот что он писал своему другу. «Остерегайтесь всех русских, греков, евреев и армян, ведь вы питаете отвращение к плутовству и низости. Комфорта можно ждать лишь в тех домах, что принадлежат мусульманам». Наконец, надо было в Крыму нанимать переводчика, потому что жители Крыма, что удивительно, не говорили ни по-английски, ни по-французски. При этом переводчики были непрофессиональными, отсюда всякие связанные с ними забавные истории. Вот, например, в 1819 году в Крым прибыл Стивен Грелл. Он вообще-то француз, Этьен де Гриле. Но после французской революции он убежал в Соединенные Штаты, примкнул к квакерам и стал называться Стивен Греллем. Ему очень хотелось обратить в свою веру крымских караимов. И чтобы это сделать, он нанял сразу двух переводчиков. Крымского татарина и поляка. А дальше, во время беседы с караимами, по словам Грилета, караимский первосвященник разговаривал с нами через посредство нашего татарина, который переводил нашему поляку, а тот уже нам. Можно себе представить, как такой перевод сказывался на качестве богословской дискуссии. И, в общем, неудивительно, что по итогу Грилет решил, что он вполне убедил караимского раввина в правоте своих воззрений на Священное Писание. Что подумал по этому поводу караим, и вообще понял ли он что-то в результате двойного непрофессионального перевода, об этом история умалчивает. Значит, следующее такое обстоятельство. Путешественники не могли не задаться вопросом о законности присоединения Крыма к России. Вот, например, Уильям Итон, англичанин, который побывал в Крыму незадолго до присоединения, но издавал свои мемуары уже после, писал так. Власть татар целиком была оскорблением человечества и унижением людской натуры не меньшим, чем власть османских султанов. Следовало ли ожидать, что подобная России держава будет терпеть удары от орды дикарей, если она могла отплатить за обиды, если она по праву не господина, но христианина и друга человечества могла защитить своих слабых соседей, которым неоткуда было больше искать защиты, и так далее, и так далее, и так далее. То есть он полностью оправдывал присоединение Крыма к России и считал его исторически, так сказать, прогрессивным. А вот Эдвард Кларк, например, англичанин, в 1800 году осмотревший Крым, считал, что ситуация обстояла совершенно наоборот. Он писал: «Поражающий воображение блеск завоевания Крыма препятствует должному интересу к темным и зловещим маневрам, которыми был обставлен заговор для подчинения полуострова. В присоединении Крыма к России он видел интриги первосвященника, интриги и коварства князя Потемкина, который сделал полуостров и его жителей жертвами своего тщеславия. Отсюда следовало, что Крым надо было у русских отобрать и вернуть его османам, что, по мнению Кларка, было делом достаточно несложным, ведь русская армия разложилась, а крымские татары встретят завоевателей со слезами радости на глазах. Надо сказать, что исследуемый период, то есть рубеж 18-19 веков, это время, когда в Крыму повсеместно наблюдались следы упадка, следы разрухи, потому что все-таки последние десятилетия существования Крымского ханства – это непрерывные внутренние смуты, это вторжение вражеских войск, это выселение христианского населения, а после присоединения Крыма к России начинается массовая миграция крымских татар. Понятно, что полуостров пришел в упадок. Вот что Реджинальд Хебер писал о Феодосии. Теперь Кафа лежала по нашей левой руке, и по мере приближения с этой стороны казалось мрачнейшим зрелищем. В северо-восточной части залива находятся замечательные развалины, которые раньше были монетным двором, а стены и башни, пусть и разобранные, весьма хороши. Город поднимается, словно театр, от границы воды, занимая значительное пространство, но практически полностью разрушен. Вот подобные картины заставляли путешественников думать, что в прошлом в Крыму был золотой век, время процветания. Благо о том же писали разного рода древние источники. Но когда он был? И кто были враги, которые разрушили этот золотой век? Шотландец Маттью Гатри, который много лет провел в Петербурге в качестве врача кадетских корпусов, в своей книге о путешествии в Крым описал историю полуострова как вечное противостояние двух начал: творческого, несущего цивилизацию западного, и разрушительного варварского восточного. Воплощением первого были греки, средневековые генуэзцы, а второго – скифы и татары. Таким образом, золотой век в воображении Гатри – это античность и еще средневековье. А упадок его начался тогда, когда в 15 веке турки-османы подчинили себе Крым и перекрыли Фракийский Босфор и обратили оживленный Евксин в водную пустыню. Иное дело Кларк. Кларк считал, что золотой век – это время Крымского ханства, а уничтожили его
этот золотой век, новые скифы, то есть русские. Вот что он пишет. Они опустошили страну, вырубили деревья, снесли дома, сломали священные постройки местных жителей и все их общественные здания, разрушили общественные водопроводы, ограбили население, оскорбляли татар во время их публичных богослужений, извлекли из могил тела их предков, бросив останки в выгребные ямы и сделав гробы кормушками для свиней, уничтожили все памятники древности, разломав гробницы и святых и язычников и развеяв их прах по ветру. Вот это вот представление об эпохе Крымского ханства как о Золотом веке было впоследствии усвоено и западной историографией. Современные западные авторы нередко, значит, именно в таких терминах описывают Крымское ханство. Слово Кларка используют как иллюстрацию, подчеркивающую, значит, свою аргументацию. Но разруха разрухой, а надо было разобраться, что же делать дальше, как развивать этот самый Крым. И поэтому некоторые путешественники, они выдвинули такой глобальный проект возрождения шелкового пути, то есть торгового пути, который когда-то в средние века связывал Европу и Азию, то есть Европу с Индией и Китаем. Своеобразный альтернативный путь известному морскому пути, который, как известно, шел вокруг Африки. Главными, так сказать, идеологами подобных рассуждений были уже упоминавшиеся Уильям Итон и Маттью Гатри. Они вот Гатри, например, писал следующее. Я ни в коем случае не считаю невозможным, чтобы однажды Россия, которая доставляет грузы из Китая по суше, не смогла бы восстановить торговлю с Индией по древним каналам через Каспийское море и Фасис. Особенно поскольку ее победоносные знамена ныне реют во всех тех странах, через которые обычно проходили богатые товары, и, вероятно, сделать этот путь безопасным в будущем благодаря дружественному обращению с местными жителями. И в подтверждение этой мысли Гатри написал довольно много страниц, описывающих исторический опыт торговли в Крыму при древних греках, римлянах и средневековых генуэзцев. Понятно, что все это были фантазии, и геополитическая ситуация в мире довольно сильно изменилась. Но тем не менее. Наконец, еще один такой момент, на котором я хотел бы уделить внимание, это образ благородного дикаря в крымском контексте. Многие путешественники, утомленные путешествием по степи, сравнивали средиземноморский южный берег Крыма с земным раем. Вот что писал Кларк. Если существует земной рай, то его можно отыскать в местности между Кучук-Коем и Судаком на южном берегу Крыма. В этом отразились идеи философов просвещения, в частности Жан-Жака Руссо. Эти философы считали, что в природном раю, значит, который где-то надо искать на окраинах обитаемого мира, должны были жить благородные дикари, не испорченные влиянием цивилизации, которые довольствовались минимумом материальных благ, которые они брали бы от природы. И таким образом стали интерпретировать крымских татар. Причем иногда это стереотип, который путешественники привозили с собой, а иногда непонимание особого отношения ислама к предпринимательству, который был чужд этики протестантов. Вот, например, молодой юрист Джеймс Уэбстер, который приехал в Крым в 1827 году, сразу же по появлению на полуострове был шокирован следующей картиной. Наше внимание привлек татарин, у которого сломалось колесо повозки. Нераспоряженные быки улеглись, сломанное колесо оставалось в неприкосновенности, а сам татарин спокойно сидел с величайшей безмятежностью, ожидая земной или небесной помощи. Впоследствии он не раз видел такое проявление лени и фатализма и пытался найти им рациональное объяснение. Может показаться, что жизнь не оставляет татарину возможности иметь какие-либо мечты. Он и правда ленив и беден, но его желания также ограничены, как и его возможности. Он подбирает упавший рядом плод и, сидя на крыше своего дома в тени старого грецкого ореха, под которым укрывался еще отец его отца, целиком отдается наслаждению тихим счастьем отдыха. Русские возмущаются ленностью татар, но почему они должны работать? Они без того счастливейшие из крестьян и, естественно, не желают превращаться в обычных тружеников. Вот мы видим такой классический пример адаптации идеи Жан-Жака Руссо к крымской ситуации. Другие примеры мы находим в сочинении Мэри Холдернес. Это такая англичанка, которая 4 года прожила в Крыму, в селении Карагоз, где англичане основали свою колонию и пытались там проповедовать, а заодно применять на практике прогрессивные европейские представления о том, как надо вести сельское хозяйство. Разумеется, все это закончилось провалом, англичане вернулись на родину, но Холдернес в итоге издала несколько книг, посвященных этнографии Крыма. И вот она была тоже сильно удивлена ленностью своих татарских соседей. Что она пишет? У них недостаточно трудолюбия, чтобы заставить их усердно работать ради получения богатства. И даже само богатство по причине вызываемой им зависти едва ли может считаться желанным. Радость покоя и лени при любых условиях для них является верхом счастья. А тот, кто может воспользоваться этим блаженством, не имеет больше ни мотива, ни стимула к труду.
Из-за этого свойства характера можно заключить, что они самые плохие работники в мире. Вероятно, самый лучший пример татарского трудолюбия – то, что они копают землю сидя. Очень часто можно наблюдать, как они рубят дрова, не выпуская изо рта трубки. И даже в теплую погоду эту двойную операцию дополнительно усложняет тяжелый кафтан. Вот стереотип татарской ленности, он закрепился в общественном сознании, причем не только Запада, но и России. И никак нельзя исключить, что он имел вполне практические последствия. Так, например, крымские помещики нередко ссылались на эту татарскую ленность, чтобы обосновать претензии на то, что они будут лучшими собственниками для крымской земли. И такое впечатление, что когда уже в середине 19 века, после Крымской войны, Александр II принимал решение не препятствовать выселению крымских татар в Турцию, он тоже знал об этом стереотипе, о том, что татары, по представлениям общественности, были плохими хозяевами. В заключение скажу, что есть на самом деле гораздо больше популярных сюжетов из английских описаний Крыма. Например, в Крыму искали и находили следы всемирного потопа. Здесь пытались отыскать чувственное удовольствие в духе «Тысячи и одной ночи» с восточными красавицами. Здесь находили потомков древних скифов, меланхленов, кельтов и других древних народов. Здесь поражались экзотическими обычаями местных жителей. И здесь же цивилизованные европейцы были шокированы телесными наказаниями, которые применяли российские власти. Но без того, я думаю, понятно, что путешественники создали многообразный образ Крыма и разные интерпретации его жителей и роли России в истории региона. Спасибо за внимание. Спасибо большое. Вы знаете, я сейчас подумал о том, какое большое количество иностранных свидетельств о Крыме существует. И надо сказать, что даже на наших конференциях, вот мы проводим еще варовские таврические чтения, и здесь на чертковских чтениях собирается просто такая большая антология взглядов на Крым иностранцев. И это предмет даже для такого социологического исследования, кроме, вот, собственно, исторических. Очень, очень интересно. И самое удивительное, что каждый раз получаешь новую информацию, новые взгляды, новые аспекты. Так что мне было чрезвычайно интересно то, что вы рассказали. Спасибо большое. Я думаю, что мы продолжим сюжет, образ Крыма глазами иностранцев. Это неисчерпаемый сюжет. Согласитесь, да? Конечно. Бесспорно. Спасибо за вашу оценку. Спасибо большое вам.